Я березку поглажу, рукой не смело. Что взгрустнулась тебе, девица, краса? Потеряла ли ты к радости прежнюю веру? Иль прикрыла сережки в своих волосах? Не грусти, моя милая, будет вновь счастье. Надо только дождаться. Ты верь, все пройдет. Развернутся к нам карты и белою мастью колесница на светлый путь жизни свернет.